Витамины, с метадоном, Илья боремся с маком. Вы приехали в наш дом, Илья. Да. Вы, приехали в, да. дом в Вы приехали, приехали в наш дом в масках, Вы приехали приехали в наш дом. Это наш точно такой же дом, как и ваш. Вы приезжают, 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 как гости. Если я еду к человеку в гости, я не еду в маске и с оружием, и с калашниками. У вас, оружием, у вас я приезжаю, бандиты, которые торгуют наркотиками, отборжение. они вооружены лучше. С бандитами разбирайтесь, но бани... милиция ни при чем. Вы знаете, что милиция, она и является первым крышевателем наркотрафика. приезжайте а а а а с автоматами, и... делайте напряженную обстановку, я разговаривайте с ними. Я стою здесь без автомата, я, я стою перед не, вами. Кого напрягают? Вы приехали, вы приехали сюда, получается, с оружием. Вы уже как приехали охраняя. с оружием, потому что, опять же говорю, мы готовимся к тому, что, опять же, могут криминальные структуры помешать да, Нет, это вы считаете, что у вас нет. Тихо, тихо, тихо. У нас были выборы, прошли спокойно. Так это хорошо, это замечательно. А вы знаете статистику наркомании в вашем городе? Да, Правильно. Так, так, так почему не почему в вашем городе нельзя проводить подобных акций? Так, Тем более эта акция направлена на поддержку а населения. А Приехали принять заявления от граждан, которые столкнулись с, с произволом Ой. и которые не могут получить защиту, ни больше ни меньше. Ксерокопии и ксерокопии и отвозим в областное управление СБУ и в областную прокуратуру. И смотрим, что за 10 дней было сделано по факту поступивших заявлений. Фактически осуществляем контроль над выполнением Процессуальных Спасибо. действий. Мы приехали помочь. Мы... У нас порядка, порядка 20 заявлений от жителей, конечно, обязательно, обязательно, покажу, обязательно покажу, обязательно покажу. Обязательно покажу. Обязательно покажу. Да ты не акцентируй внимание на автомат. акцентируй внимание на то, что приехали людям помочь, помочь. Здесь да. здесь потрусите. Кто-то придет еще российские. Вы здесь это же, ну, потрусите какие-то кто, кто придет про российские? не дай Кто придет про российские? Со Славянска, Донецк, я я далеко. Далеко. Придет про российские. Нет, мне не нравится. Мы я, сюда. Например, а не надо, так, она не а как Я как раз сейчас буду объяснять. Для того, чтобы проводить какое-то мероприятие, должно быть представление. у нас согласовано, согласовано все с Бумаса, областью. Печати, с областью. Все, все было. У меня с собой оно есть. Оно было показано начальнику. Подписывай. Вот нет, подписал Под голову, начальник губернатор области. А, да. А, а, понятно. Понятно. Не, но ну и хола коло... вам, но послушайте, <связь> ну как, а, <связь> а кто еще должен подписать? Я не ору я Привет. говорю. А вы цирк это сделали? Я обзваниваю, живи, не закрой рот, ты закрой рот. Ты что думаешь, что? ты мне будешь рот закрой, Не плюйся. Я тебе сказал, ты сделал цирк этот, ты посадил людей. Здесь сторонники, депутаты, сторонники партии регионов, ты сюда прислал. Это ты сделал это. Ты сторонники. Вот мы сделали это. Вот честно. Вот это я отвечаю, что я не вижу, кто, пришел сюда я что. Вы стали сюда пришли люди. Да, не понял. Ну ничего, мы, как говорят, порядок. мы посмотрим. Зачем? Занимайтесь детьми. Я на, я на территории, я, мне должен быть, быть порядок. Занимайтесь порядок. Детьми. У вас порядок. порядок. Если вы на территории и если вы хотите, чтобы у вас был порядок, да. прекратите наркоторговлю, которая съедает ваш Значит, город. Значит, Надо для того, чтобы мне так говорить? Да. Это обвинение в мой адрес. Это да? лично в ваш да. адрес обвинения. Да. На что чем оно основано? Вы здесь... на чем это основано? Этим притоном, на, каком основании, сжирают но как, людей? на каком основании вот так вот нужно заявлять, что я способен... Способ... Да. А, а что вы сделали для того, чтобы их здесь не было? Все, я вам сейчас хотите. приведу жителя, вот да. просто, который пришел и который рассказывает, что за последние два дня были прикрыты наркопритоны и милиция попрятала наркоторговцев. У меня есть информация. Вот у вас есть информация? Есть информация, Пожалуйста. которая будет вот передана в прокуратуру Советский. области. Советский. Два игровых зала работает в городе наверно. Хотите покажу, где? Хочу. Хотите покажу, где? где у вас игорный бизнес, да где шахтеры покажу. проигрывают свои зарплаты? 100 вышли. Вы почему Это его, 100 метров, я знаю, почему вы его, как мэр города, не закрыли? Потому да. что кто-то в этом заинтересован. А вы заинтересованы ли жены, чтобы их мужья приходили домой так, без так. зарплат? Так, нет, можно, так нет. можно говорить, мы это за вас, голословно мы мы за Понимаете как? Да. И я знаю здесь... об этом, я да. сюда и приехал И если здесь 50 Равно человек собралось да. Которые были сговорены То в городе живет не 50 человек они А 100 30 тысяч. тысяч 30 тысяч нет, не я, нет. я понимаю, я не хочу, чтобы мужья ваши Относили зарплаты в эти горные заведения Которые являются вне закона Вам показать, где они находятся? Покажи. Покажи. Вы не знаете? Нет Если вы знаете об этом, да. допустим. Сейчас прямо проедем предположим, и Есть у нас городской отдел, городской есть прокуратура, отдел ваш. прокуратура. Мы говорим. А вы не знаете, вы закон... сколько мэров в этом городе? Три года. Три года. За три года вы не знаете, где в вашем городе и что происходит? Там, где было. Там силами правоохранительных органов это убирается. Убирается. Вы что хотите Все. сказать, что только в этом городе есть протесты против законодательства? Мы сейчас говорим что мы боремся, за вас в, том, в, мы котором боремся городе в правовых в. В порядках, в, в каком поле, чем поле. Вы, б... вы написали свернение до областной Молодой прокуратуры. Человек, давайте подойдем, я... И покажи, пожалуйста, где сейчас этот распорядку. игровой да, центр. Сейчас а два давайте слова, конечно, обязательно. Вот сейчас здесь есть телепресса. Конечно. Если будете не против, если там двери закрыты, мы их выломаем. Правильно? Давайте. И покажем эти игровые аппараты. Так, если Они же я, их, их никуда же не делают. Правильно. А зачем голословного? Это раз. Нет, голословного ничего нету. Отец. Я с уважением отношусь к возрасту. Поверьте мне, голословного ничего здесь нет. И сюда приехали не для того, чтобы навести Безла, а наоборот, сюда приехали для того, чтобы люди поняли а, и что почувствовали, что им приехали. есть кому обратиться. Я удивляюсь, обратиться. неужели вы думаете, что все останется по-старому? Нет. По-старому по не останется. По не, по не будет так. Он два месяца на ваши деньги купил машину за Да мы прекрасно. Вся Терновка да, знает он, и он молчит. Будет, Вся Терновка знает. Вы посмотрите, сейчас ложат плитку чья на детской от... площадке. Автозаправка чья автозаправка? Чья? автозаправка? Почему вы Мамедов строил дом в Крыму или строил? это? не И все молчат. Они думают, что мы рабы. А когда автоматы вы оставили, дети играли в автомат. Вы именно Ребята, делайте свое дело. Мы делаем свое дело. Вы патриоты Украины. Вы патриоты. Это громко сказано. Мы стараемся. Вы любите Родину. Они не любят Родину. Вы любите. И мы любим. И дети играли. Дети играли в автомат. Ребята, делайте дело свое. Как вам не стыдно? Мы боимся, не На Мы свои покупали, строили, все делали. Все знают об этом. Это не секрет для этого города. Все знают о наркотиках. Правильно он говорит. Наркотики крышуют милиция. Знают. Это все знают. Я знаю. Это наше. Вы какую милиции. Это милиция.

Субтитры ты DimaTorzok вы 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 Почему вы блин, это делаете для с нашем городом? Я пришел сюда для того, чтобы... Вас кто-то звал? Да, звали. Кто? Ваш кто? Вашего города. Покажите жизнь! Покажите жить. Покажите жизнь! По-моему, перед вами стоит мэр города, говорит, что вы уезжали. Уезжайте, убирайтесь отсюда! Сколько вы вас не взяли Нет, Вы пришли в наш город, поэтому помолчите, держите свое это. Все. Нет. Да. Покажи паспорт. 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 Паспорт! паспорт, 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 а что здесь Паспорт! У нас все... Паспорт, паспорт. паспорт да. Ребята, ты что, главное, что ты приехала? Что? Я приехала, я живу в твоем месте. Какого месте ты живешь? Паспорт, Постави паспорт. Давай, типа, я тебе Нет, паспорт, Не Ну, она вам показывать. Я дала вам я знаю, я знаю. Давай. Сейчас милиция, я не вижу, что Ребята, жужжу, да. жужжу, Ребята жужжу. давайте отсюда. Желайте, убийца, можете можете... Можете... Давайте, хватит решения. Веслана Джиба. Пойдя Запомнила, да? да? Прекрасно. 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 Запомнила. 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 и не давай, давай, давай. Мы готовы рассмотреть их заявления. Мы готовы эти заявления взять под контроль, предоставить эти заявления в областную прокуратуру, в СБУ, в... УВД области и под своим контролем смотреть на проведение дальнейших процессуальных действий. Да. А скажите, пожалуйста, бандит, а влада места, мэр места и другие органы, они высловляют свою поддержку? Что за клипы убежать? вы снимаете? Бандит, Что бандит, вам по Я местный житель. Что ты тут снимаешь? Я... Кто поддерживает я... этот цирк? Я хочу, я Я тебе еще раз говорю. Мне твой бандит. нарисованный бандит. вот этот хуйблю ни о чем не говори. А я тебе паспорт Я, я, паспорт. я здесь родилась Шоу. и я бандит. здесь живу. Не не тыкай. Не тыкай. Не Не Не

С великим задоволенням зараз порушите закон. С великим задоволенням вы порушите закон и звуковате у людей. А Какой закон? Назови закон, который я не могу. Закон Украины про... Какой закон? Вы же в Абхазії не знаете закона. Андрей, давай допустим. У меня обхазко. Я горжусь тем, что я вам. над этим Ой, городом, которые молятся за него каждый да, день. Да? Я верю в Иисуса Христа. Я верю в Я, не никак... не я не буду говорить, Что ты, ты, ты хочешь? Что ты хочешь? Я хочу, чтобы мы Давайте мы, знаете что, ну просто... Сейчас вот там вот подойдут люди. Ну а тут по Правская влада, и свою ваши Вы знаете, дело все в том, что на воре и шапка горит. Есть такое, есть такая пословица. Поэтому я думаю, что они не очень рады нашему появлению здесь по той простой причине, что тот произвол, который происходит здесь, вы понимаете как? Он кем-то способствовался. Я сейчас не хочу обвинения делать в сторону правоохранительной структуры или в сторону там вашего мэра, но то, что здесь происходит, знают об этом прекрасно жители. Они знают о том, что существуют игровые аппараты, игровые залы, которые отнимают честно заработанные деньги у единственного трудоспособного населения, а это шахтеры. Это наркоточки в которых продается амфетамин, метадон. Может и продаются, не ну, Везде, везде. Не нам заниматься. заниматься этим. Везде. Если этим не занимается, если, если, если этим, если... Давай меньше этого Давай этого всего, меньше Понимаете, и, но как-то, в любом случае, мы все равно постараемся переформировать, опять же, сознание людей, они поймут, что их защищают и что мы все граждане одной единой страны. Ну, вот на сегодняшний день вот еще одна точка, понятно, что она будет закрыта. Ну то есть, но это же не значит, что она не откроется через два дня. И видеокамера, здесь все смотрели, кто заходит. Кто выходит. кто выходит? Зачем тогда, если это Мне просто Легально, почему тогда бронированные двери и видеокамера? Если это легальный бизнес. Что у нас закрыто? какой то это ли? Нелегальный а она... Не, это залп... нелегальный а бизнес. Нет, это нелегальный бизнес. Так вот, Понятно, что у так у вот весь дураков. Днепр, он и есть в этом нелегальном бизнесе. И в Днепре мы точно так же уничтожаем Подобный Уничтожаем. Уничтожаем. И пусть они боятся. И пусть они знают. Чтоб... Уничтожаем физически? Физически? Конечно. Уничтожаем автоматы. физически. Заходим и уничтожаем автоматы. Это то, что высасывает из наших людей деньги. И кто-то на, на этим обогащается. И если мы не будем этого Я делать, делать этого дел... тогда да. это будет продолжаться еще очень долго. За последние годы кто-то боролся с этим бизнесом. Да. да, они его вывели, они его сделали вне закона да, и стали теневым. Ну да, человек. Вот. А как бы ее вскрыть? Батя, ну вот смотри, вот если сейчас я ее начну ломать, Это меня знаете в чем обвинят? В грабеже. Правильно, в грабеже. Вот. А то, что она вытягивает отсюда каждый день деньги из ваших карманов. Это является якобы законно. И вы думаете, мэр, находясь на должности 8 лет, не знает о существовании в его городе подобных заведений? И тогда скажите, почему эти заведения. Вот мы сегодня приехали и оно закрылось. А работало еще вчера. Работало. Я знаю, что оно работало, потому что каждый день здесь днем примерно находится человек 5-6. И за, заводят, заходят, и он а и тут занимает. Заводят. Ну откуда я не знаю, Эй, я вы, Ну видите, человек, батя, я... ну вы понимаете, мы чуть-чуть вам, ну. Раскрыли глаза. И так во всем. Точно так же с, нар... с, нар... с наркотиками. Точно так же с квартирами, в которых Производится амфетамин, которым опять же снабжают кого По ваших посадкам детей. Ловите. А? По посадкам идите, ловите. Что мы здесь ловите? ребята? Вы, вы поймите все правильно вы говорите. Мы сегодня постарались провести мирную акцию для того, чтобы люди увидели, что с нами можно так а что в масках в масках. Те люди ну я без масок. Вы без масок? Я, без, а этот, я без масок как руководитель. Ваши в а в мои подчиненные, потому что они являются... Вы поймите, если их фотографии выложат в интернете, это будет загрозой для их жизни. Потому что они участвуют в операциях, антитеррористической операции. Вы, это, к этому тоже нужно относиться с пониманием. А что как к русским вы Сегодня? К русским. Ну, на русском, я разговариваю. Любить Украину можно на любом языке. Главное ее любить. Я да. Флаг, Отриц. Почему? А? Флаг, Отрицательно. Почему? Потому что я на Украине. Не украинский флаг. Как? Красно-черный Красно флаг – это флаг моей а партии. Вот. Отрицательно. Отрицательно. Да, я отношусь к русским. То есть это не человек. Почему я сказал это? Ну, отрицательно. отрицательно, но в... Да в данном случае для меня на сегодняшний день русские это те, которые пришли с оружием в мой дом. Это если вы спрашиваете мое субъективное мнение. В мой дом пришли люди с оружием, которые являются русскими. Это И я мой. Понял, это вы за я говорю о сегодняшнем дне. А когда такого люди с оружием в руках приходили? В дом? А, Кры а, а вы считаете, Крым это не территория Украины? А, я так понял, что нет. Я понял, а. что нет, потому а что, что как бы вообще, здоровые пацаны забали, сейчас не стоят здесь, они в Крыму. Забирали, вообще, здесь нет, они стоят, падали. они не, не идут с оружием туда отвоевывать его. Почему? -то. Потому что у нас сейчас, у нас мы точно так же сейчас воюем на, в Донецке, в Славянске, в Красноармейске. Это получается, вражеская территория получается. Это не вражеская, это наша территория, это украинская территория. Я все шахтер. Это украинская территория, понимаете? Да. Послушайте, вы у меня дома находитесь, поэтому можно я спрошу, кто вы? Нет. Да я мы не дома не в одной стране не живем, не вы не понимаете. Поэтому, когда ко мне приходят домой и спрашивают, кто ты... Как-то все странно. Поэтому я интересуюсь все. Ну, все правильно. Я вам объясняю. Вы считаете, что, допустим, Славянск, или Донецк, или Луганск это не украинская территория? Я считаю украинская. Почему тогда? Так а люди гибнут мирно. Гибнут мирные Но. люди. А Но... кто провоцирует? А кто заходит? А кто пришел к нам, в нашу страну с брязгой, автоматами? Скажите, пожалуйста. Вот, во... вот скажите мне, пожалуйста, откуда появились чеченцы? Кто их сюда звал?

Род, полу, балла, команду, да. Потому, Что да. вы тут кричите, что здесь город одни наркоманы. Да, вы лично кричали. Вот там вы стояли и кричали в вашем городе, а наркоманы вы, вы могли так и кричать. пожалуйста. Вот маски снимай, показывай. Пусть маски снимают. Я маски пусть А зачем вы же Я не могу рубить. Я не могу рубить. Я не не могу рубить. Я не могу Я Это где она была? В свое свободное время. Она в свободной была и не то делала. Маски пусть снимут вот и снимут. Что это от Это журналист или канал? Твой да, журналист вместе с тобой. Ты что от меня хочешь? Бежишь, скотина! Вы вы вы, погодите, он уйди, уйди Кошмар, Смотри, да. если снимать, то снимать правду. А мы так, снимаем как... все, Сергей. Мы снимаем Пусть все. Пусть маски снимут и сними. Так идите, мы снимаем все. Не трогайте, пожалуйста. Я не трогаю, я говорю, маски пусть снимут. Ну мы все снимаем. Полностью. Да не снимай ты все. Ты снимаешь то, что надо, и потом делаешь. Знаешь, как а положено. Что? Давай У ты мне рассказывай. Бери камеру, иди Это снимай свою. Не что ты на людей нападаешь? Я на людей не нападаю. Я с ним разговариваю, с тобой понимаю, так я человека мне жалко. Ну, мне конечно, ну, жалко. Я шал, шал. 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 Если ним мы мы с ним разговариваю. Это наша терновская телевизия. Я в мусе. Объясните. Сколько тебе заплатили? А мы не хотим, чтобы нас а не А не в чем проблема? А я вас и снимала с неделю. Кошмар. Журналисты. Вот и посмотрите да, наш сюжет. Вас вот називають не журналисты, а журналюги. Ви вже не журналисты, вы журналюги. хорошо. Да, мы согласны. хорошо. Журналюги. Хо вот, хорошо. Я в принципі нельзя быть не такими читать, лживыми. А, а, то вам мешает снимать тоже, вы выкладываете. а зачем оно мне надо? Ну ваше обурює та ще правда. Да, да, да мене обурює. Знімайте правди. Мене а знімаєте ви правдиво.